Здравствуйте, мои подписчики и гости моего канала. Здравствуй, YouTube. Сегодня я вам предлагаю приготовить из простых продуктов необычное и оригинальное блюдо. Нам понадобится три больших баклажана. Берите по длине и потолще. Это примерно 1 килограмм. Кончики я отрезаю, так будет удобнее нарезать на пластинки. Тонко не нарезайте, иначе они развалится примерно 0,5 сантиметров. Краешки нам не нужны, но вы их не выбрасывайте. Всегда можно их пожарить и сделать баклажановую икру. Выкладываем на противень, немного присолим, перец. Оливковое масло чуть-чуть. И убираем в духовку, предварительно разогретую до 200 градусов на 20-30 минут. Режим низ на нижней решетке. Наши баклажаны готовы. Дадим им полностью остыть. Тем временем помидоры я нарезала на кружки. Нам понадобится соус. Как готовить соус я прикреплю под видео и видео. 100-120 грамм сыра. Спагетти я уже отварила. Спагетти у меня номер 6. В спагетти добавить сыр. Соус. хорошо размешать проверьте на соль я не добавляла ничего больше и формируем наши рулетики мне их удобно делать именно таким способом это делается легко просто быстро руки остаются чистыми сначала я раскладываю по краям так при помощи вилки и ложки выкладываю спагетти. И закручиваю рулетики. Раз, два и готово. Сверху немного соуса. Если у вас нет соуса, можете добавить томатную пасту, разбавленную водой или томатный сок. Примерно 150-200 мл. И тоже будет очень вкусно. Сверху на рулетики выкладываем помидоры. Сверху порционно выкладываем сыр и отправляем в предварительно разогретую духовку до 200 градусов. Режим вверх-вниз примерно на 10-20 минут. Следите по своей духовке. И наши рулетики из баклажан готовы. Сервирую я вместе с зеленью. Такое блюдо не стыдно подать и на праздничный стол. Смотрится очень оригинально, делается быстро и к тому же очень вкусно. Немного базилика. Базилик прекрасно сочетается с помидорами, сыром и спагетти. Немного петрушки. И можно наслаждаться. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч.